Всем привет, ребят! Сегодня мы с вами, как всегда, играем Метель за... давайте за... Сегодня работа немного затянулась. Чтобы мы походили по На улице карте. была метель, я шел И, короче, скорее вернуться домой. Злюка, есть... Злюка, смотри. Просто... если ты смотришь, то типа... Без проблем, просто у меня приложение то лагает. Ну, пофигу. Капец, у меня делишки важные. Сейчас я вот... у меня, то есть, такие небольшие проблемки появились сейчас. Нужно выбираться Делишки, поэтому вот ролик записываю для вас, чтобы сейчас поставить на... быстро замонтировать его и поставить на загружение. Вот как раз два дела сделать. Опять же тот спаун, помните, тут кирка была. И на загружение поставить. Пока грузилась, я пока свои делишки быстро сделал. Стримчик может быть сегодня сойдет. Нужно быстрее вернуться в клетку. Я просто не знаю. Можно и стримчик провести, конечно. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. У клетки. меня 20, это по местному. Давайте по московскому сейчас сколько? 18. По московскому будет 2. 19. Короче, я... Может быть... Короче, следите за моим каналом. Может, стримчик сегодня будет. Но это не точно. Что-то здесь не так. Сейчас. Видимо, показалось. Я думаю его провести сейчас, потому что... Да, скорее всего, я сейчас его проведу, ребятки. Выложу и следить за моим аккаунтом, чтобы я провел. Пароль у нас, значит, 4708. 4708. Делишечки по урокам появились. У меня там надо уроки английский чуть подписать, чтобы завтра писать. У нас, короче, каждый день контроша, чтобы вы понимали. Вот тут у нас... Стоп. У нас тут не было ничего. Давайте откроем. Твою же мать! Кто это там шумит? Да я открыл, не успел делать. Я не буду на хардкоре проходить, мне надо, чтобы не спеша. Залагала. Короче, вот. Стримчик может быть. Я сегодня, наверное, проведу. Поиграем в стендовчик, с вами поговорим. С Люкой. Может, с Люкой поиграем. Может, Люка придет на стрим, поиграем, если он не занят. Я ему обещал просто задонатить, а стендов я у меня, короче, делишечки появились чуть-чуть. Но и еще у меня лаги жесткие. Не лаги, а эти. Типа там ошибку пишет в этом приложении, которое надо, чтобы задонатить. Официальный сайт Стендов 2. Поэтому я предложил ему, чтобы он скин выставил за 115. Ну, пока так мало, потому что я хочу, по-моему, 500 донатить, ну, как рубль. Сам мне позвони.
Сорян. Господи, что такое лагает, блин? Так. Идемте. Твою же мать! Кто это там шумит? Вот, делишечки. Стримчик, наверное, сегодня проведу. Блин, почему так жестко лагает? Блин, сейчас. Иди затыкай другой. А тут только такой? Просто мне на казахском, не казахском, на болгарском удобно играть вообще в игры, когда озвучка болгарская. Well, wait a second. Нифига. Something's wrong here. Goddamn imagination. Он как реально как маньяк какой-то говорит такой. Кацешая. Надо запор, засов. Сейчас посмотрим, она у нас тут, что ли? Порискуем. God damn it. What the hell? I should lock the door to have enough time for escape. Софт. Right now. Давайте. Стоп, что там было? Where are you? Давайте пойдем. Терочка. Короче, ребят, сейчас мы, с вами проведем эксперимент. Вот, ребятули. Тут снеговик. А вот тут была Белла, кстати, кто не знает. Маньяк. Олень, кстати, а вот тут должна... потому что отвертки тут нету, да. Давайте пойдем сейчас к собаке. К этой, в общем... собаки и пойдем около туннеля. Главное, к туннелю не подходить. Вас может забросить. Ну, блин, я подошел. Ребятушки, давайте увидимся на стриме сегодня.
Ставьте лайки, подписку, давайте даже я... Следующий ролик будет, как я монтирую видео. Вас научу, вот такие у меня приложухи есть. Ладно, ребят, всем пока. Сразу я пошел монтировать и проводить стримчик. Давайте, ребяточки.